Я такая шуганная, но я просто терпеть не могу, когда стучат люди в дверь, потому что мне кажется, что в 2024 году у нас у всех есть телефоны, можно позвонить и сказать: я пришел, открой. И вот Швеция в этом плане меня реально испытывает, потому что тут есть два варианта, кто вам может постучать в дверь. Вариант номер один – это свидетели Иеговы, которые увидели на почтовом ящике вашу русскоязычную, например, фамилию, и они стучат к вам в дверь, и, внимание, на русском языке сообщают вам о том, что вы должны приобщиться к Богу. О мой Бог! Мне вот интересно, у них реально кого-то получалось завербовать к себе? Ну и второй вариант, кто вам может позвонить в дверь, более милый, чем первый, это шведские маленькие детки, которые продают печенье, чтобы собрать деньги на поездку с классом куда-нибудь. Я еще ни разу пока что не купила у них ничего, хотя говорят, что у них очень вкусные печеньки. Я не знаю, если вы когда-то покупали их,